Итак, у нас вот такой вот нетбук Hewlett Packard, модель Compaq Mini CQ10. Процессор у него Intel Atom 270, 1 гиг оперативки DDR2, 160 гигабайт, обычный винчестер, не SSD-шный. Этот нетбук где-то 2010-2011 года выпуска. Я купил его в 2013 в конце, бэушный, после одного владельца. Владелец, когда я покупал, я хорошо его посмотрел, ноутбук, он был внешне в очень хорошем состоянии, то есть не битый, не коцанный, в хорошем состоянии, прям видно было. То есть, и владелец сказал, что он его не часто использовал, только в поездках, в поезде, там фильм посмотреть. Тогда планшетов еще не было, не были так они развиты. И, в общем, ноутбук в хорошем состоянии был. Я купил его как второй компьютер, то есть, чтобы более портативную версию иметь, чисто для работы. То есть Windows XP на него поставить, какие-то старые программы запускать, которые на Windows 7 уже не идут. Запускал я ноутбук где-то раз в месяц, раз в 2 месяца, раз в полгода, то есть редко. Где-то через 1,5 года я заметил, что винчестер издает какие-то стуки. Не сразу, а где-то через 15 минут, через 20 минут работы. Я испугался, думал уже, что, возможно, винчестер скоро прикажет долго жить. Придется новый покупать. В общем, посмотрел, у него очень высокое значение старта-стопа шпинделя. То есть как будто бы винчестер по этому параметру работает там, не знаю, 10 лет уже. Хотя дата производства у него всего лишь там 2010-2011 год. То есть за 3-4 года не мог он так убиться. В общем, посмотрел я в интернете, оказалось, что виной тому следующая настройка. У винчестеров у всех есть 2 параметра скрытых, которые можно изменять. Первый параметр AAM называется Automatic Acoustic Management. Вот он. Это значение, которое, короче говоря, некоторые винчестеры, они хрустят, слышно хруст такой. И вот если убавить это значение, получается, хруст этот уходит, но винчестер будет работать немного медленнее. Если хруста нет, то лучше ставить параметр на максимум. И есть еще один параметр, называется он APM, Advanced Power Management. И вот здесь этот Advanced Power Management на всех ноутбучных винчестерах стоит в минимальном значении. И это значение обозначает, что винчестер сам отключается через 5, там, через 10 минут, если к нему нет доступа. Шпиндель останавливается, подголовки паркуются. И вот как раз когда они это делают, это издается этот стук. На обычных настольных компьютерах это значение всегда на максимум стоит, то есть максимальная производительность, а не энергоэффективность, а у ноутбучных всегда стоит на 0, вшито уже на заводе. И вот это значение нужно поставить на максимум, поставить 255, а не 0. То есть минимальное значение это 0, а максимально 255. И вот изменить, тогда винчестер не будет сам парковаться, отключаться, не будет этого стука. Программка для изменения этих значений называется Quiet HDD. У меня версия Build 250. Вот, в общем, эту программу нужно скачать, вам поставить, чтобы она в автозагрузке была. И вот это вот значение APM поставить на максимум. Ну и AM тоже можно, в принципе, поставить на максимум. То есть от этого хуже не будет. Шум только будет, может быть, шума, а каких-то там значительных изменений не будет. И после этого винчестер не будет стучать. Это параметр, он сбрасывается при перезагрузке, то есть это он не остается сохраненным в винчестере. И поэтому вот нужно, чтобы программа была в автозагрузке. А память она ест немного. То есть, в принципе, это особо как бы никак не влияет. И вот в эти настройки не нужно будет заходить. То есть, один раз настройки сделал, и все, она все делает в автоматическом режиме. Уже ничего не нужно там будет заходить, менять. Ну и все, в принципе. Ссылку на программу оставлю я. Проблема
у всех ноутбучных винтов, не SSD-шных. Сейчас многие современные уже SSD как бы компонуются. В SSD такой проблемы нет. Вот у ноутбучных винчестеров у них у всех такая проблема есть. В общем, все так вот.